Добрый день. Сегодня у нас небольшой физический эксперимент, на основе которого мы покажем, чем камень Тулей-Киви отличается от других материалов, которые используются для изготовления печей, в частности, шамота и кирпича. На самом деле камень Тулей-Киви как минимум в 1,5 раза тяжелее, чем печной кирпич и шамот. Это определяет высокую удельную теплоемкость камня Тулей-Киви. Как минимум в 2,5–3 раза камень Тулей-Киви лучше аккумулирует тепло, чем кирпич печной. И, соответственно, печь из камня Тулей-Киви будет в 2,5–3 раза меньше по размерам, чем печь из кирпича аналогичной мощности. Камень Тулей-Киви очень быстро, в 9–10 раз быстрее кирпича, проводит тепло. Мы можем в этом убедиться, просто замерив температуру на поверхности камня, кирпича и шамота. Температура на поверхности камня Тулей-Киви почти 60 градусов, кирпич 55, и шамот у нас в аутсайдерах в районе 46 градусов. Почему теплопроводность важна в печах? Дело в том, что печи, классические печи теплоаккумулирующие, они сделаны по принципу дымооборота, то есть дымовые газы проходят по каналам внутри печи. И, соответственно, каналы печей Тулей-Киви сделаны из нашего камня. И чем быстрее камень проводит тепло, тем больше тепла, больше энергии в себя аккумулирует печь. Также очень важно, что камень Тулей-Киви – это натуральный материал, созданный самой природой 2 миллиарда лет назад. Соответственно, при его производстве практически не выделяются парниковые газы, и он создает минимальный углеродный след. Камень Тулей-Киви абсолютно безопасен для человека, окружающей среды. Из него даже можно изготавливать посуду. Он также практически не подвергается воздействию щелочей и кислот, то есть его тяжелохимическими способами повредить. И он обладает очень низким влагопоглощением, что определяет его высокую долговечность. Больше информации доступна на нашем сайте tuleykivi.ru.